Ковидом болели, что ли? Вот ковидом я заболела, я обслуживала клиента. И Мгм. как раз в феврале месяце, Парикмахер вы, да? да, началась вот эта вот ковидная болезнь. Многие в больницах. Февраль 20 какого года было Это это? было 22-го, наверное, да? Да. 22-го. Мгм. И я как раз обслуживала, и пришел мужчина, Мгм. кстати, китаец пришел, Да вы чё? и начал бухыкать. Вот такое бухыканье было. Мгм. Очень ужасно. И что потом Ну было? и Подстригли вы через его? 2 недели я заболела ковидом. М. И вот чувствую, что что-то вот не как грипп, Мгм. а вот такое воспаление и в голову, и в горло, и настолько вот жгло, я не знала, что метаться, а больницы переполнены. Я, значит, сама побежала, у меня тоже родители обслуживали. Мгм. Говорю, девочки, что мне делать? Они говорят, вот антибиотик, вот это, ингаляции нужно делать. Ну вот я дала ингаляции делать, Мгм. и уколы, но консультировалась. Мгм. Медсестры тоже меня обслуживались, они говорили. Ну и, короче говоря, я 2 недели где-то покололась, все нормально, но у меня после этого Бронхит? бронхит. Вот я Прям бронхит. поставили врачи так, ну, диагноз или Ну сами? да, ну бронхит, ну как это, не астма, а просто хронический бронхит. Мгм. И не проходит. И что только я не делала. И всякие полоскания, и с гормональными ингаляции, Мгм. и уколы. Ну ничего не помогает. Если вот в течение 3 месяцев бронхит это так тяжело. Кашляли, да? Когда не было кашля. Ну что и тут вот как раз вот, Лена помогала, которая распространяла. Мгм. Тоже моя клиентка. Предложила Говорит, вам. да, предложила зубные пасты бальзама. Я говорю, ну, зубную пасту можно попробовать. Мгм. Я взяла, говорю, как ей пользоваться? Она говорит, ну, можно вот так горошку написать, либо там смазывать горло. Я взяла, горло смазала, потом эту горошину на полстакана, Воды. чайной ложечкой, да, на полстакана, Горячая вода или чайной нет? ложечкой теплой, Мгм. тепленькой водички. Выпила 1 раз, потом мне захотелось через 2 часа почему-то облегчение прям почувствовала. Да? Да, еще выпила. И где-то вот так вот раза 3, наверное, в день, 3 дня. И я чувствую, что у меня Кашель ушел? ушел. У меня ушел. Да вы что? Что-то такое, не знаю. Я Пропили думала, зубную пасту. А до этого сколько кашляли? 3 месяца. 3 Я месяца ничего не кашляли? могла сделать. Ни уколами, ни ингаляции, ничем. А вот Мгм. пастой вот просто Ну, вот так замечательно. попила, 2 раза помазала, 3, все. И я думаю, Мгм. ничего себе, какая Мгм. это продукция. И я тогда стала бальзам. Думаю, надо, если паста так работает, бальзам. Начали пить бальзамы, да? Начала, да, вот по одному. Сначала, ну что, водичка, как-то странно, какая-то водичка, какой-то компот. И, знаете, с таким этим прямо злилась, думаю, вот что придумаешь, да, люди, Мгм. какой-то компот, и что-то он может вылечить. А у Мгм. меня камни были в желчном пузыре. Мгм. И все, и я стала пить, попила, как капельками там, по М. 5 капелек, потом по пол чайной ложки, потом думаю, ну, хочу и по чайной ложке. Мгм. Совершенно 1 раз в день пили? 2 раза. 2 раза? 2 Мгм. раза. А какие именно пили бальзамы? Перфектолюкс, Перфекто Виталити и люкс, а Виталити? потом и смарт. И Смарт? Да, Мгм. и сначала было 3. 3, наверное, вот эти Виталити с перфектом, а потом уже смарт люкс подключила. Ну и что? И пошла я на УЗИ. Прекрасно. У меня камушки рассосались. Ну, я еще ходила в больницу. Мгм. Мне гастроэнтеролог сказала, там совсем маленькие Мгм. камушки. Еще попейте урсодизисфолиевую кислоту. Мгм. И я еще подключила урсодизисфолиевую кислоту Мгм. плюс бальзам. Мгм. Все. И сейчас в УЗИ делали уже? Ну, после? Ну, у меня рассосались камушки. Рассосались, и врач сказал, что нету, да, камней? Ну, не то, Рассосались. что врач Они сказал, я УЗИ делала. УЗИ. Да. И по УЗИ показывает, что они маленькие стали или вообще не стало их? Они рассосались. Рассосались. Да, они были небольшие, М. но рассосались. А Тут я сколько еще небольшие, вы помните, нет, вот по этому?
Ой, ну, Насколько? наверное, ну, миллиметров 5. Миллиметров 5 примерно были, да? Ну, они достаточно большие, полсантиметра, считайте. Ну, М. дело в том, что я, А как долго пили тогда бальзамы, что вот рассосались вот ну, камушки в наверное, желчном? полгода, год. Ну, как я пила? Я 3 месяца пропила, потом делала перерыв 3 месяца, Угу, потом опять 3 месяца пропила. угу, Ну, и потом уже полгода пропила, угу. где-то полгода в течение года, 7-8 месяцев. И получил результат такой. Да, Спасибо вам большое. Будьте здоровы. спасибо. Мгм, спасибо вам.